Денис, у нас не на так багато часу залишилося. Я знаю, поэтому да, я лучше поиграю. Друзья, я вам хочу напомнить, что у нас есть соцсети. Ти посмотри. Соцсети, скайпы, фейсбуки, одноклассники, контакты добавляйтесь, пишите туда. И не забывайте, что играть в игры это в принципе нормально, но в меру, и когда не сильно много денег туда вкладываете. А прямо по курсу у нас Гліб Котей и новины. Да. Доброе утро, друзья! С вами Глеб и Сила Фруктов. Друзья, это упражнение на брусьях прокачивает мышцы груди и трицепса. Я вам гарантирую, вы обязательно в своем дворе или в соседнем найдете этот снаряд. Поэтому обязательно выполняйте это каждое утро. Друзья, мой самый любимый овощ, помидоры. Это незаменимый продукт в моем дневном рационе, особенно в сезон этого овоща. Огромное количество аминокислот и калия. Калий, который помогает нам содержать мышцы в хорошем состоянии, поддерживает нервную и сердечно-сосудистую систему. Друзья, ешьте много помидор, но не забывайте, что это красный овощ, который очень полезный. С вами была Сила Фруктов, ну и овощей. Я же вспомнил. Я ну, же тоже был в детстве геймером. А ну? Футбик, волейбол. Волейбол, кстати, и футбол дворик на дворик. Догонялки, эти, как, прятки. Ты вот знаешь, это было время. Я так уж была геймером тоді в дитинстві. дочки матери, а ще с плюшевым ведмежатком вчили таблицу множення. Поэтому так. играйте в игры и думайте, какие игры. Все, друзья, пока. До завтра.